Кстати, эксперты отметили, что во время этой прямой линии жители региона не задавали вопросов об очередях в детские сады. Дело в том, что во многих муниципалитетах проблемы уже решили. В Сыктывкаре, например, ликвидирована очередь в Ижи и пригородных поселках. О ситуации в самом городе мы поговорим с начальником управления дошкольного образования администрации столицы Тамарой Горбуновой. Тамара Евгеньевна, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Тамара Евгеньевна. Вопросов на прямой линии об очередях в садике не было. И тем не менее, недавно на прямой линии в республиканской приемной, общественной приемной главы республики вы заметили, что планируете в 2014 году решить вопрос с очередями для всех полуторагодовалых детей. Каким образом будет решаться этот вопрос и за счет чего? Благодаря целенаправленной системной работе администрации города за последние 2 года значительно удалось сократить очередность дошкольно-образовательных учреждений. Как вы уже отметили, дети старше 3-летнего возраста у нас посещают все дошкольно-образовательные учреждения. Сейчас приступили к решению вопроса по ликвидации очередности для детей с 1,5 лет. Разработана поэтапная программа ликвидация очередности в дошкольных образовательных учреждениях на муниципальном уровне, так называемая дорожная карта. Решается эта проблема за счет, в первую очередь, строительства дошкольных образовательных учреждений. На сегодняшний день в Сыктывкаре строится 3 дошкольных образовательных учреждения в микрорайоне Орбита. Это самый сложный микрорайон на сегодняшний день. Есть еще такой же микрорайон Морозово, там планируется тоже строительство спально-игрового корпуса. За счет возврата зданий бывших дошкольных образовательных учреждений и реконструкции этих помещений. На сегодняшний день 2 здания таких реконструируются уже и планируется к вводу по улице Карла Маркса, и к сентябрю планируется ввод по улице Куратова. Далее такие же мероприятия запланированы и на 2013 полностью год, и 2014 год. Спасибо, понятно. А сколько малышей сегодня ждут места в детский сад? Ну, полуторагодовалых деток в пределах 1000 детей на сегодняшний день ожидают очереди в детский сад. А как обстоят в Сыктывкаре дела с частными детскими садами и как они себя показывают? Справляются ли? Я хочу отметить, что частных детских садов в Сыктывкаре нет. Есть услуги, которые оказывают индивидуальные предприниматели, услуга по уходу и присмотру за детьми дошкольного и раннего возраста. У нас 6 таких индивидуальных предпринимателей, которые оказывают услуги для детей раннего возраста. Они сегодня востребованы родителями, особенно для детей, еще раз скажу, раннего возраста, те, которые не могут попасть в муниципальные учреждения. Да, как мы поняли, тема новых детских садов очень актуальна. А какой категории они будут и нет ли планов по увеличению центров развития ребенка за счет сокращения так называемых детских садов 2 и 3 категории? На сегодняшний день в действующем законодательстве в положении о дошкольных образовательных учреждениях, в типовом положении, не предусматривается категория, а определяется только вид дошкольного образовательного учреждения. То есть детский сад может быть общеразвивающего вида, детский сад может быть комбинированного вида, компенсирующего для детей раннего возраста, предшкольные и прочее. Поэтому категорию присваивать мы сегодня, наверное, не будем. А будет зависеть от того, какие будут созданы условия, от этого будет зависеть и вид учреждения. Спасибо большое, Тамара Евгеньевна. У нас в гостях была Тамара Горбунова, начальник управления дошкольного образования администрации города Сыктывкар. А мы продолжаем выпуск.